На конкурс дети читают стихи. Злата Дубель, 6 лет, город Пермь. Прабабушка Татьяна Петухова. Моя прабабушка седая, такая милая, родная, со мной играет, приголубит, но вспоминать она не любит, как воевала на войне, вздохнет и скажет мне, всего дороже мир и дети, а в день победы на рассвете свои достанет ордена, слезу рукой смахнет она, оденет праздничный наряд, и с ней идем мы на парад. Идет тихонечко она с палочкой, болит спина, горят на солнце ордена, всех ветеранов чтит страна за то, что защитили Русь. Горжусь прабабушкой, горжусь.